Я являюсь интернет-маркетологом в компании Netpeak. Собственно, мы занимаемся оптимизацией и продвижением сайтов. Это наша основная топ. Все, наверное, хотят, чтобы их не сайты продавали, то есть совершать продажи извлекать, собственно, выгоду. Для того, чтобы сайт продавал, необходимо, ну, есть такая цепочка, да. Топовые позиции, рост трафика, трафик конвертируется. Ну, люди совершают какие-то действия на сайте, то есть это может быть там заказ, заполнение какой-либо формы, возможно звонок, и после этого э, посетитель конвертируется в продажу. На первом месте у нас, естественно, позиции, потому что без позиции не будет ни трафика, собственно, ни продажи ничего. Вот. И чтобы продвинуть сайт, есть ну, три основные составляющие. Э, техническая составляющая это, собственно, есть внутренняя оптимизация сайта, то есть это поиск и исправление разных ошибок, недочетов в коде и так далее. Контентная составляющая это все, что касается текстов, уникальности текстов, наполнения там, по смыслу и так далее. То есть об этих двух составляющих вам сегодня расскажут другие докладчики. Я буду рассказывать подробно о а последней, это внешняя составляющая, то есть это ссылочная масса. То есть это внешние ссылки, которые размещены в интернете и ссылаются на ваш сайт. Смотрите, поисковые системы во всех своих блогах, там, не знаю, выступлениях представителей этих поисковых систем в разных документах всегда говорят некие абстрактные вещи о том, что, что сайт должен быть качественным, должен быть для людей что на сайте должен быть уникальный контент, там, и так далее, и тому подобное, сайт должен быть полезен для пользователей, чтобы пользователи размещали на ваш сайт ссылки. Но нигде, то есть если есть внутренние, ну, рекомендации по внутренней оптимизации, они находятся в справках Google и Яндекса, то есть в открытом доступе, там четко написано, как оптимизировать сайт, как на нем что должно быть. Вот, то по поводу, как добыть эти самые естественные ссылки, нигде не пишется, вот просто говорится, делайте сайт интересным, и если он интересный, то люди будут на него ссылаться. Как выглядят естественные ссылки, примеры естественных ссылок, они вот такие. То есть сайтов партнеров может быть. Наш партнер, ссылка по названию э, предприятия. Либо же э, ссылки вот, э, где в Анкоре стоит домен сайта. То есть, э, как бы название... Э, там вашей компании или домен это вот самый наверное часто распространенный из естественных ссылок именно вот такие анкоры плюс еще на блог ну на форумах любят ставить вот тут здесь то есть там допустим если вытянуть из контекста там с какого-нибудь форума в итоге цемент и кирпич я купил тут а шпаклевку заказывал там все но естественно таких ссылок будет очень мало и, естественно, по ключевым фразам, которые, по которым переходят пользователи, которые ищут вообще пользователей в интернете, вы в топе не будете. Допустим, если вы продаете кирпич, то вам нужны ссылки с анкором «Пить кирпич», естественно. Потому что такие ссылки тут, здесь, с анкором по домену или по названию организации, они ну, в топ вас не поднимут, даже если у вас будет там, очень вылезан сайт, то есть безумно оптимизирован. Так далее а, примеры ссылок которые люди покупают то есть чтобы вы понимали а, на самом деле идет вот конкуренция конкуренты они понимают что надо продвигаться по таким-то фразам для этого надо покупать ссылки с такими отборами купить кирпич цемент купить кирпич в киев там цемент цена и так далее поисковые системы а, на западе и у нас везде собственно заявлялось что ну, учитывать половина из этого опытным путем получено учитываются такие параметры как анкор то есть наличие в анкоре ключевой фразы page ранг страницы площадки донора не знаю с которой размещен размещена ссылка около анкорный текст естественно много где писалось что он должен быть тематический там должен быть ну естественно человек ну, человека понятно он должен нормально восприниматься человеком параметры, вот количество внешних ссылок на странице. В идеале на странице донора, которая ссылается на вас, должна быть только одна внешняя ссылка, именно на вас. Вот, то есть, ну, это в идеале. На практике обычно на страницах доноров стоит одна ссылка вот на вас с кирпичами, на кого-то другого с айпадами, на кого-то третьего, там, я не знаю, с поиском недвижимости, то есть абсолютно разных тематик. Наличие уникального текста на странице донора и отсутствие скрытого контента очень часто Любили, вот те, кто продает ссылки, халтурить и прятать ссылки, то есть скрывать их, там, делать белым на белом, белым цветом на белом фоне, уводить куда-нибудь вниз за экран, чтобы не было видно. Это очень плохо. Посещаемость страницы тоже как бы играет роль, потому что если страница тона, то которая ссылается на вас, не имеет никакой посещаемости, и не посещают люди, там... Ну, никто поэтому даже, допустим, сайту не ходит, там 20 посещений в месяц, то понятное дело, что такой донор э, является не особо качественным. Скорость индексации страницы, то есть насколько часто индексируется страница донора. Индексируется она один раз в день, или один раз в неделю, или один раз в месяц, тоже должно играть роль, потому что Google те сайты, которые он считает здравствуйными, те сайты, которые он считает качественными, посещает чаще, чем те сайты, которые для него ну, как бы, имеют второстепенно не знаю, более низкое качество. Собственно, просили у нас позиции. Вот здесь показаны данные за 1 июня в сравнении с позициями за 1 мая. Это такой небольшой кейс. Видно, что просели позиции. Естественно, начали все копать, началась там паника у всех, очень много информации туда-сюда плавало, как полезной, так и бесполезной. Начали все копать, что почему. Мы заметили практически сразу такую вещь. На ссылках, которые мы размещали, они у нас никогда, собственно, с pr не покупали, но вот первое, что было замечено, это то, что многие площадки обнулились. Сейчас подробно про вот, собственно, вылет. Есть полный вылет сайта, то есть вот ваш сайт был в поисковой выдаче, у него был трафик, и тут он раз и пропал. Трафик упал до нуля. Ни по какой фразе он не ищется, даже в топ-100. Но это либо панда, либо пингвин. Тут, собственно, есть разные методы определения. Если знаете Сергей Кокшаров, вот он в Украине, наверное, единственный человек, который провел очень хороший эксперимент, на который, собственно, я, например, в данный момент и опираюсь, провел эксперимент по тому, как определить, какой из алгоритмов вас загубил. Я могу сказать еще такую вещь. На самом деле эти алгоритмы Google пингвин и Google Panda, они это больше фильтры, они включаются, они не работают в постоянном режиме, они периодически включаются. По-моему, в последнее время по наблюдениям где-то раз в две недели, то есть каждый алгоритм включается раз в месяц. Там, в начале месяца включился пингвин, прошел просканил интернет и нашел какие-то сайты, там их забанил. Вот. Через две недели включилась панда, прошла, проверила контент и так далее, и тоже там кого-то забанил потом опять через две недели пингвин, панда, вот так вот они по очереди включаются. Собственно, сайты проседают, и что мы э, делали? Мы проверили полностью внутренний фактор, то есть мы, ну, по сути, сделали заново аудит сайта, потому что там за эти месяцы продвижения, я не знаю, возможно, были какие-нибудь доработки, там разработчики, может, что-то внедряли, мы там еще что-то внедряли, возможно, программист где-то на портачку, у меня недавно была такая штука, что... Сайт вылетел, я давай копаться, что, как и почему. А оказалось очень просто. Внедряли что-то на сайте, и в итоге страница отображается нормально, но при этом отдают код 404. Соответственно, вылетает из индекса. Я э, просидел два дня, вот это все делал, а оказалось, что начинается. В общем, проверка полностью внутреннего фактора. А потом мы проверили, естественно, сайт на дублик. Есть у нас свой собственный софт, который, который сканит полностью сайт, находит дубли и так далее. Причем дубли не только текста, дубли в основных тегах вот title, в тегах, -тегах keyword, description, в заголовках h1. Вот. Проверка на переспам, то, что я говорил, то есть посмотрели на соотношение какой-то очень часто встречающийся фразы или слово на странице по отношению к общему количеству контента. То есть нет ли у нас там такого на сайте, что э, какое-то слово используется 300 раз, когда там всего-то текста на Пересобрали анкор лист, то есть вот эти все недочеты, которые были в около анкорном тексте, мы начали в данный момент раньше старались особо их не отпускать, но сейчас очень кропотливо э, составлять околоанкурный текст, чтобы он был ну, полностью, там, чуть, ли не полностью реально человеческим, по, ну, нормально читался. Без, э, раньше можно было там халтурить, типа э, стройматериалы, двоеточие, купить кирпич, это наш анкор, там цемент, запятая, шпаклевка, э, тире и там, не знаю, номер телефона, адрес магазина, оказать. Вот сейчас стараемся делать более человеческим. Начали использовать разбавку анкор-листа, то есть там, где очень много точных хождений идет на страницу, вот именно купили раньше, покупали только эти точных хождения Сейчас начали использовать, естественно, ссылки, где в анкоре находится домен, название предприятия, название компании, чтобы соотношение этих точных хождений и разбавочных анкоров было ну, примерно 60 на 40, 40 разбавочных, 60 точных, можно использовать на самом деле это больше касается высокочастотных фраз, потому что низкочастотные фразы обычно таким не страдают. Низкочастотные фразы они вылетают немножко по другим причинам. Они вылетают э, чаще по причинам вот именно этих дублей. А, что там еще у них было? А и по исходящим ссылкам, то есть там тоже на этом пришлось проверять, нет ли какой-нибудь сквозной ссылки, которая идет а со всех страниц. И плавное наращивание ссылочной массы. То есть мы удалили все эти ссылки с нулевым пиаром. Мы начали э, заходить ну, реально на каждую площадку и смотреть, где у нас ссылка. В футере начали удалять. Если она там в сайт-баре или где-то в основной части контента, оставляем. Начали... Опять перепроверили на все параметры. То есть на количество текстов на странице доноре, на площадке. Э, проверяли на параметры SEO-моза. Ну, много на чего. Проверяли и новые ссылки закупали очень плавно, очень постепенно, там буквально 10 людей даже закупало. В итоге спустя месяц, то есть э, я показывал предыдущий скриншот, это было 1 июня, а вот 1 июля. Собственно, тенденция есть, позиции начинают возвращаться и, и вот такой вот небольшой пока, но рост есть.